Посмотрите, у нас без аппарата тоже жесть. Понимаешь, что приехала одна. Бывает такая ваша, ребята, но все равно на-на-на-на-на. Это не на-на. У нас тут есть барабаны, гитара, ла-ла-ла-ла. Есть рот и язык. И кто к этому тихому звуку привык? Нужно сейчас отвлекать. Будет громче, наверное, и каждая услышит точка, точка. Где-то в Польше и в Хорватии тоже. В общем, я говорю еще раз, это Сережа. Можно, конечно, Он играет на всей гитарке классно. Все безопасно, нет никаких подстилок, нет никаких людей. Все равно начинаем, давай присоединяйся скорее. Нет аппаратуры у нас. Да ну хорош, ты обратно видишь. Нет аппаратуры. Нет аппаратуры у нас. Еще. Солнце светит прямо в глаз, нет аппаратуры у нас. Да ну что начинает 3-2 раз. Нет аппаратуры у нас, солнце прямо в глаз. Да ему насрать на эту аппаратуру. Начинай сейчас. Вау! Очень приятно. Хорошее вступление. Очень приятно видеть всех в этих разноцветных обстоятельствах. И солнце тоже, да, ласковое, классное солнце. Давай начнем моего виртуала. Вместе, а ну давай. Приходил сюда, закатывал. Я его еле выиграл потом. Пришел, говорит, я не сам, с кем? Я не сам, девчонка. Говорю, ну ладно, давай приходи, этим бухим женкам. Первая песня называется «Солнечный день». Какая-то серьезная. Я его и так не целом не знаю, он мало того, что херово говорит, проблемы. Ой. Короче, где они нашли, я не знаю. Говорю, Леха, а ты девчонка? Но они пытались ну, он хотел по футболе, там мы пока только приехали. Ну, набрались алкоголя, там, позвонил, говорит, ну, я 2 часа все домашние, я же на кухне ходил. Не зважай, розкривай крила, слухайся своїх бажань, здіймай крила, кам'яна мила, суспільства йде кричок, ти головне, що залишаємось, я і ти. На сонячних батареях, ми працюємо від сонячних батарей. Один стойка. Стойка туда. Да не Світлі мотиви, перспективи, все погане вмиться бетонувати позитивом, отримуючи від світла свій заряд, жити навколо потужність без поглядів назад. Все виконується зараз і тільки тут. І саме з таких митів ти згадаєш свій маршрут, який далі буде, нікому з нас не ясно. Так спрага до життя, ніколи не згасне, веселка в наших очах, червоно-жовто-зелена, назавжди забувай страх, сідай до мене, погітаримо, заспіваємо, і до кінця. Ми працюємо на сонячних батареях. Ми працюємо від сонячних
Коли побачиш наші потяги на своїх реях стаї, вони працюють на сонячних батареях. На усіх містах країни і пустелях всіх покатаємо на сонячних батареях. Коли заряди повністю сідає і підзаряджайся від наших сонячних батарей. Да.